Поставьте лайк и подпишитесь на канал, если вам понравится мой контент. чем общаетесь, дедушка? Да, внучек, а, а Откуда будете? Краснодар. Красно, самого города. Как вас самого зовут? Самого Как вас Что, зовут? Как у нас? Еще, Еще, раз. Как вас зовут? Елисеев. Понял. Меня Сарман зовут а в переводе? Мусульманское имя. Ну, перевод, перевод. есть на русский. Может Дар быть, вы камень или там храбрый, умный. Дар Божий. Ну, вот видите. А, а где вы проживаете? Сейчас живу в городе Сумы, Украина. Понятно, север Украины, да? Да. О чем, О чем беседуете? Я зашел вот общаться с россиянами. Мне они время вот, от времени... Вот я россиянин. Ответить. Время от времени мне попадаются, и вот услышал несколько утверждений, что в Украине власть нелегитивная. И пытаюсь определить, возможно, россияне мне подскажут, в какой статье Конституции или какой закон определил, что у нас власть в Украине сейчас нелегитимная. А в какой статье Конституции определено, что она легитимная? Давайте я вам сейчас скажу, скажу статья. Это палка двух концов. Да, слушайте, мне же без проблем я могу ответить статья. Давайте. Так, открываем статью. Статья Конституции Украины 106, ну, 106 да, под, под пункт 20, а также статья 92 под, под пункт 19. Зачитайте. Вы украинский язык понимаете? А вы сразу с Вы по-русски хорошо говорите. В Украине, согласно со статьи 106 Конституции Украины, под пунктом 20 было введено, был введен закон о правовом режиме военного положения. Вот. В 92 статье Конституции Украины, в 19 подпункте идет разъяснение этой статьи. Согласно 92 статье 19 подпункта, в Украине был введен закон о военном положении. В этом законе 7 статья. Во время военного положения на всей территории Украины выборы президента Украины не проводятся. Согласно Конституции Украины 108 статья написано, что президент Украины выполняет свои полномочия доступления на пост нового избранного президента Украины. Вот, регулирует во время военного положения э, закон о военном положении. Ответьте мне пожалуйста, мне, пожалуйста, на такой вопрос. Сейчас у вас начинается, начинается полемика о том, что прошел. даже и Вашингтон пост писал о том, что разговоры пошли о том, что выборы у вас в 2025 году состоятся. И президента, и Рады. Понял. Это говорят не, не мы говорим это, а говорят западные журналисты. Но а они, они не, не просто, не просто делают, говорят, не от фонаря берут. У нас согласно закону Украины и Конституции Украины во время военного Ну, удержания... то есть, нет. Ну, а каким образом? Можно же провести? Отменить военное положение на время проведения выборов и все, и проводить... Военное положение можно отменить лишь в тот момент, если территориальной целостности Украины не будет ничего угрожать. Так четко и прописано Извините, в этом законе. а когда избирали нынешнего вашего президента... вас же проходила ато. Антитеррористическая операция закончилась в. А, извините, я не закончил. Вы Мы ее назвали войной, но вы проводили выборы. Антитеррористическая операция закончилась в 2018 году. Я вам говорю сейчас о законе о военном положении. А, а почему, почему граждане Донецка и Луганской области не голосовали? Голосовали, почему же не голосовали? Неправда. Неправда. Ну Тогда давайте сейчас определим, правда это или неправда. Какая, часть, а Донецкой, вы, какая вот, часть Донецкой и Луганской области были под контролем? Которая находилась под, под Украиной. Жители, которые находились на оккупированной части э, Донецкой и Луганской не, области. Нет, не оккупированной. Не в... Я же говорю согласно законодательству Украины. Жители Украины, которые находились под ...под Российской Федерацией, на территории Автономной Республики Крым, а также на территории Донецкой и Луганской области, у них были свои полномочия. Правильно. На территории а -а -а. подконтрольной Украине территории и взять участие в выборах. Это также, а как будет... и... Я закончу. Это так же, как Давай. и за границей граждане Украины могут прийти в посольство Украины и проголосовать за президента. За президента Украины. Я говорю, подконтрольной территории Донецкой и Луганской области почему не голосовали? На подконтрольной территории Украины голосовали. Я вам время даю. Давайте. Что вам дать? Смотрите, вы в интернете зайдите. Посмотрите. Голосовали на или нет? На территории Донецкой и Луганской области, на той части, которая была Так, была, пожалуйста. На той раз. Части, Мы друг другу на слово не поверим. На той части. Я вам, я вас выслушал. Вы мне прочитали... Я же вам не отвечаю на ваш вопрос. На той части территории... Я говорю о том, что подконтрольные Украине территории, Донецкой и Луганской области люди на этих территориях не голосовали на выборах президента и В каком году? А когда у а вас последние выборы были? В 2019 были? году. Нормально. И в 2014, не в в 2014 году военное положение на территории Украины уводится на определенных территориях. То есть можно вести как на территории всей Украины, так и на территории, ну, так и на территории отдельной области Украины. То есть ну, военное положение, ну, оно не да, рекламен, регламентирует полностью всю территорию Украины. Военное положение можно объявить на Да, части, что и да, ну, Вы не голосовали, голосовали же, правильно? Голосовали. Я, Я же это голосовали. вам сказал. Я же вам говорю, голосовали. То есть, То есть нарушены были права избирателей? Чьи права? Избирателей? Согласно какого, какого закона они были нарушены? Я не знаю да. права голоса. Военные положения, если на территории Украины вводятся, это или же на территории всей Украины, или же на определенных областях. А, а почему, почему в России прошли прошло? выборы? А в России что, военное положение где-то проведено? Ведь нет. Так, ну а вы... И вы могли бы отменить и провести выборы. В чем вопрос? Вот в этом вопрос. На, в Украины а у вас во... нет. На территории Украины введено положение из-за того, что суверенитету Украины угрожает э, федерация. Вот, в чего, ну, военного... стран... Да я закончу. В следствии чего на территории Украины снимает военно... на территории Украины действует закон о военном положении. Суверенитету Российской Федерации, по мнению российской властей ничего не угрожает, в следствии чего нет никакого военного положения. В следствии чего и, за... и выборы проводятся. Ну, смотрите, выборы проводились также на территории Херсонской, Запорожской области, Луганской, Донецкой проходили у выборы. У нас в Украине не проводились там выборы. Не, я, я не говорю, говорю про Россию. Россию. А что Россия? Как Какое она? Хотя там она на этих территориях, территориях введено военное положение. Выборы она? проводились президента Российской Россия? Федерации а на территории она Луганской, Донецкой, а Херсонской и Запорожских областей под под, под, под контрольной Российской Федерации. Выборы чего? Президента, что я четвертый раз должен, а президента Российской Федерации проводились. Так это территория Украины. Смотрите, вы утверждаете, что на территории Донецкой, Луганской, Херсонской, Запорожской областях проводились выборы. Утверждаете, что это Россия. Почему в городе Запорожье? Конечно. Почему в городе Херсон? Почему в ну, городе, городе Краматорск? Почему в городе Северодонецк? Не проводились институции, давайте я закончу, я же вас не перебиваю. Почему вы утверждаете? Ну, вы очень говорите, блин, почему вы долго по говорите? Почему вы утверждаете? Почему вы утверждаете? Почему вы утверждаете? Почему вы утверждаете? И нас такие злые Почему вы не зло? Утвержд... Я, я же вас не перебиваю, вы просто у вас нет культуры общения. Вы постоянно вы не замечаете, почему не замечаете просто. Почему забыть. у вас я пытаюсь выборы? только сказать о том, что вы, вы мне задали вопрос, я хочу говорить. ответить на этот вопрос. А я тоже хотел ответить, но вы зачем меня перебили? Вы, я задали, не вы задали вопрос. Я до конца не веду. ответил, вы меня перебили. Вы задали вопрос, почему на территории Запорожья... я Стоит его до конца Ферсу. не задал вам вопрос. Задавайте заново. Я подожду. Давайте задавайте. Давайте, давайте еще, еще раз. Почему не проводились, вернее, почему в России, в России на выборах президента Российской Федерации проводились выборы на территории Донецкой, Луганской и Херсонской? запорожских областей, областей подконтрольной Российской Федерации. Хотя там тоже военное положение было. То есть у нас получается, что мы право голоса у народа не отнимаем. Вы же легко отнимаете. Как же вы не, отменяете, не отнимаете право голоса, если вы на территории другого суверенного государства? Мы говорим о выборах. Я не закончил его и проводили выборы согласно своего законодательства, а не согласно законодательству государства Украины. Как же вы не отбираете? Это во-первых. Во-вторых, как вы определили, что эти области являются частью Российской Федерации, если выборы, по вашему утверждению, проводились лишь на тех частях, которые были под контролем Российской Армии? То есть определенное количество людей, Определяло, как, определяло будущее всей области. Вы даже административные города не захватили, если мы берем под внимание э, город э, область Херсонскую и Запорожскую. И вы утверждаете, что вы не ущемляете право выбора. Вы ущемляете право выбора с момента вторжения на территорию Украины. О чем вы говорите? Не, не могу понять. Я, Я говорю о том, что, что мы дали право выбора подконтрольным территориям дали право выбора. Вы же на своих выборах не дали право выбора территории подконтрольных Украине. Разницу понимаете? Разница заключается в законодательстве и в Конституции. В Конституции Украины четко написано, что Тут? выборы проводятся на территории всей Украины. А также во время военного положения выборы не проводятся. Это закон, который был введен в свое действие еще в 2015 году, новая версия. И еще с 1998 года старая версия. Если вы утверждаете, Мы... что, если вы утверждаете что у вас проводились выборы, соглашусь, в Белгородской области проводились и на других территориях Российской Федерации. А те части, которые вы оккупировали, это был ну, чисто геополитический маневр показать свое величие. Которые, ну, вообще никто не принял. Не воспринял, точнее. Дело, Дело в том, что вы опираетесь, опираетесь на свою Конституцию, правильно? Которая действует, на, которая действует на всей да. территории Украины. Я опираюсь Верно. на свою как конституцию. Которых в территории. территории перечислять или не нужно. Вошли в состав Согласна Российской Федерации, референдума. Ну давайте посмотрим. Все? Давайте посмотрим. Это в нашей Конституции. Посмотрите. Как, как это у нас называется, Деклара... декларация о суверенитете РСФСР, Российская Федерация является правоприемником. Что там у нас было написано? по поводу выборов. А вот что написано. Территория РСФСР, и Российская Федерация является ее правоприемником. О, какой РСФСР? Российская Федерация является правоприемником Советского Подождите, Союза. ну вы за словами следите. Вы Россия, сказали РСФСР. РСФСР. Правильно, это, это Российская вопрос. Советская Правильно. Правильно. Я, зак Я закончу, вы просто не перебивайте. Российская Федерация Хорошо является... Российская Федерация является правоприемником Советского Союза, а также РСФСР то есть ее территории. Первый документ, на основании которого разрабатывалась Конституция является декларацией о провозглашении суверенитета РСФСР, то есть современной Российской Федерации. И здесь четко написано, что территория РСФСР не может быть изменена без волеизъявления народа выраженного путем референдума. То есть вы, сперва приняв декларацию и написав здесь, что ваша территория не может изменяться без выбора российского народа, изменили свою конституцию так, как вам удобно. И сейчас вы, как оккупанты, которые приходите на территорию другого государства, расширяете свои границы без ведомства своих же граждан. Хотят ли они платить туда налоги? Хотят ли они, чтобы эта территория Российской Федерации увеличивалась? Хотят ли они, чтобы их социальные выплаты, а также их жизнь ухудшалась из-за того, что некоторые ресурсы будут перенаправлены в другие регионы? Вот. То, что вы играете в геополитику, я этого не отрицаю. То есть вы не заботитесь о своем народе. Об этом даже Путин когда-то сказал. Когда ему Якут сказал, что у нас нету дорог, а я плачу 4000 рублей налога. А Путин ему сказал: а зачем вам автомобиль, если нету дорог? Вот. Я закончил. Вы закончили, да? Угу. Да. Читайте, читайте декларацию. Там четко написано. Скажите, пожалуйста, у меня тогда вытекает этот вопрос. Смотрите. В России сколько было референдумов за время независимости 91 первого года? Россия не является независимым государством. Подождите, еще, еще раз, я вам вопрос задал про референдумы. Тогда употребляйте правильные слова. Я все, все правильно, правильно сказал. Россия не является независимым государством. И является. Когда у вас День независимости? День, день России у нас. То есть у вас нет дня независимости. А от кого мы Потому должны мы... были независимыми? Так я об этом не говорю. Вы не являетесь независимым государством, вы являетесь государством, нет. а дальше продолжайте. По факту, по, факту, по, по, факту, по факту, у вас нет дня де независимости. И не факт, у вас дня государства. независимости нету. Но мы продолжим просто ваш вопрос по поводу референдума. Я не знаю, много скорее так. всего референдумов будет. Да, а у вас. На у, нас, у нас референдумы проводятся согласно просьбе народа. Подождите, я, я вам вопрос задаю. Отвечаю за... вам. У вас у хоть не один референдум за время независимости отвечаю, был? Отвечаю, только не перебивайте. Референдум проводится на территории Украины по волеизъявлению народу. Так как народ не волеизъявлялся, а референдумы не проводились. Что требует Так, а у вас как проводятся референдумы? Народ волеизъявляется или власть обнуляется? У вас власть народ. решает, когда, когда... В какой статье написано, что народ... Извините, на, референдуме, на, референдуме, на, референдуме, на референдуме, на референдуме, на референдуме решается, на референдуме. решается вопрос, правильно? То, То есть, власть спрашивает у народа, стоит, у народа, стоит. ли нет. это нет. делать или не Понял. стоит? Понял. У а вас значит, даже референдума о а не было. А зачем нам референдумы в Украине, не могу понять. Мне лично не надо референдумы. Зачем? зачем спрашивать у, у народа? А зачем? Какой референдум должен проводиться? Об обнулении президента, как у вас? Нам это не нужно. Мы выбираем каждые пять лет нового президента. Конечно. У, у нас, нас хоть референдум, референдум был? Какой референдум? Где добро сделал? дали. Он да. обнулил а президента. Да. Кто кого перебивает? Говорите, говорите. У, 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 у нас референдум, референдум был. Ну и что? У Но вас же просроченный, просроченный президент. президент. У нас... Давайте это обсудим. Давайте, давайте, давайте это обсудим. Согласно какому закону? Мы уже дам? обсудили о том, что, что право голоса у России есть, есть. Право голоса у народа Украины нет. Как? Его за 30 лет существования ни разу не спрашивали. Его народы Донецка оказали, Донбасса оказали старым. У него не спрашивали, на выборы не спрашивали, будет ли он голосовать. Он хотел голосовать. Но, Но вы мы их запретили. запретили. Где? Раз, да, это... Повторюсь еще раз. А вы а только, только это? Понял. Да, повторюсь еще раз. Референдумы в Украине ну, да. проводятся согласно Конституции Украины. Когда ну, ну, не не было народ Украины никогда. когда народ Украины по 100 тысяч подписей из каждой области, а также одной автономной республики, в общем количестве 3 миллиона обращаются к правительству с просьбой провести референдумы. То есть у нас народ решает. Хотят они проводить референдумы? Не не я него, закончу, не, даже, не нужно перебивать. У, у, вас нас, у нас народ решает. Нужны ли нам референдумы? Нет. Нет. Нет, нам нет. не нужны, нет, Нам, нам не было. нужно перебивать. Нам не нужны указательства президента с просьбой обнулиться. Вот. Поэтому не нужно сейчас вилять. Это во-первых. Во-вторых, ваше утверждение, что какой-то там народ Донбасса или Донецка, такого понятия, как народ Донецка не существует. На территории Украины право голоса имеют граждане Украины, которые достигли 18 лет, и те, те которым не запретил суд брать участие в референдуме. Это во-вторых. В-третьих, референдумы проводятся согласно Конституции. То, что ваш президент решил обнулиться и впервые обратился к народу с просьбой прийти на референдум, это лишь говорит о том, что он хотел еще на третий, четвертый, пятый и десятый срок. Вот. Я закончил. Но он посоветовал с народом. У вас же, у вас же. Ни, Ни одного референдума не, не было. Я, я уже ответил. того, да но подождите, теперь вы меня перебиваете. Ну потому что вы утверждаете... Вы... Подождите, вы... я договорю. Давайте в вы... тоже много чего утверждаете, но вы, ну, вы замечание делаете, я молчу. У вас даже референдумов не было переименований городов, местов. Даже, даже. У нас это все есть. У нас сейчас были путем референдума переименованы Санкт-Петербург, вернее Ленинград. Не продолжать? Свердло и так, так далее. далее. То, То есть между нами пропасть. Список государств, У вас Список государств, которые обвиняются в фальсификации итогов выборов. В Российской Федерации занимает первое место в постсоветских государствах. Это говорит о том, что все выборы, которые проводятся на территории Российской Федерации и ваш президент, который этим занимается уже 24 года, в момент, когда понял, что выхода уже нету, выхода в плане якобы конституции и Российской Федерации, решил обнулиться, что он изменил мнение граждан России, забывайте, мнение, что 4 года Медведев, Медведев был, Медведев был. Медведев был. Так я видите? закончу мнение россиян Бантул на территории на Российской Федерации, мнение россиян на территории Российской Федерации никого не Потому что если бы оно и интересовало, если бы оно и интересовало, тогда бы в таком Вы случае звоните, ваш да? президент Российской Федерации проводил бы выбор и о проведении специальной операции ссылаясь на то, что могут быть жертвы в среди мирного населения, то есть ваш президент пошел на жертвы, не задавая вопрос даже своему населению хотят ли они, чтобы граждане Российской Федерации жили под, чтобы они погибли на войне. Если вы не, не понимаете, что такое юриспуда, юриспунданция, тогда не несите вред по поводу переменного городов. Да, по что последним словам, вы меня извините. Что, извините? Даже грубо, Смотрите, а вы привели вы в пример. В... Вы, нападение, в... Нападение, вы привели нападение, в пример референдум о проверении об изменении Украину, названия города нет? Ленинград. Что, Что? все, давай, давай. Бегай, бегай, давай. Давай, да-да, Слівай, Дід, я так зрозумів, прочитав декларацію, а потім такий. Ну а зараз ми поговоримо про кількість референдумів. Які були референдуми в Російській Федерації? змінення Конституції Російської Федерації об обнуленні президента Російського. У нас же ж він був. У нас вибори є, Росія не вирішають і так далі. І все, діти такого з... І утік. Ну, ти нічого не знаєш. Ну, достаточно часто так бывает, когда россияне